Добрый день, мы ходим на подготовку к школе, в арт-студию, нам очень нравится. В детском саду сказали, что она стала более усидчивая, более внимательная, отвечает на вопросы полными предложениями, что это соответствует требованиям в школе. Вот. Очень нам нравится, с удовольствием ходим и, наверное, будем продолжать ходить. Также посещаем арт-творчество. Такие поделки шикарные, все получается, все нравится. Спасибо большое, будем однозначно рекомендовать вас другим.